Привет! Я вам хочу рассказать об уникальном разделе на платформе LaModa, который называется «Идеи». Это такой хаб, где собраны подборки для новых образов от стилистов, блогеров, модных редакторов. И это все для разных категорий пользователей и для разных случаев и сезонов. Очень удобно и хорошо оформлено, так что можно использовать для вдохновения при работе с новым клиентом при подборе новых образов под запрос. Также там хранятся записи всех трансляций LaModa TV и LaModa на диване. Это модные интерактивные шоу. Кстати, я не раз был там гостем. Ну а в разделе «Блог» можно прочитать интервью с интересным героем из мира моды и не только. В общем, когда не знаешь, что купить, а показать себя хочется, LaModa в этом поможет. И тут еще пригодится мой промокод на покупки. А мы начинаем! Привет, с вами снова я, Гоша Карцев, и мы продолжаем курс «Персональный стилист» от School Gosh. На прошлой лекции мы разбирались, как устроена база. Освежу воспоминания. Это основа гардероба из простых и понятных вещей. Универсальный набор, которого хватит, чтобы всегда выглядеть хорошо. База – это первый шаг. Пришло время второго. К нейтральной основе мы добавляем более яркие вещи, которые передают характер клиента, отражают его стиль и индивидуальность. База, она и в Африке база. Хотя и в этот стандартный набор мы вносим коррективы в зависимости от клиента. А вот стиль у каждого свой. Наша задача – найти его, если клиент еще не знает, чего хочет. Или соответствовать уже заданному, если клиент пришел с конкретным запросом. Например, собрать деловой гардероб. Судя по моему опыту, это частый запрос. Так что про деловой гардероб чуть позже поговорим отдельно. Помочь клиенту найти свой стиль сложнее. Тут нужно побыть немного психологом. В процессе беседы понять его предпочтения. Но для начала нужно понять, какие бывают стили. Общее представление, я уверен, что у вас есть. Так что просто структурируем знания. Классика. Это плюс-минус официальный деловой стиль, но не слишком строгий. Никаких принтов, минимум ярких красок. Разве что в качестве акцента, но и это вряд ли. Цвета из базовой палитры. Черный, белый, серый и темно-синий. Спортивный стиль давно перестал восприниматься как что-то исключительное для спортзала. Его городскую версию называют athleisure. Речь не обязательно о штанах с 3 полосками, чаще о велосипедках, кроссовках, спортивных трико. Так часто ходят Эмили Ратаковски и сестры Кардашьян. Но вообще такие выходы есть у каждой знаменитости. Минимализм – стиль с сильным влиянием архитектуры. Посмотрите лукбуки COS или коллекцию Jill Sander. К нему нужно относиться педантично. Чем меньше вещей, тем идеальнее они должны быть. Здесь нет отвлекающих деталей, поэтому в глаза бросается каждая складка на ткани. Важны фактуры и оттенки и правильная посадка. Милитари – стиль, вдохновленный военной формой. Это не обязательно камуфляж. Его, наоборот, довольно редко используют. Могут быть отсылки к парадной форме. Нарядные мундиры, брюки с лампасами. Могут быть комбинезоны летчика и бомберы. Часто хаки. К милитари в своих коллекциях любят обращаться Бальман и Изабель Маран. Сафари перекликается с милитари по цветовой гамме. Хаки здесь тоже есть, но больше ставки на оттенки коричневого, бежевый и охру. Это стиль путешественников и исследователей Африки. Его очень любила в Сен-Лоран. И именно с его коллекции конца 70-х сафари вошел в высокую моду. Ретро – это стиль, построенный на моде какой-то эпохи прошлого. Сразу в голове всплывает Ульяна Сергеенко. В ее классических выходах явно упор на 50-е и иногда с добавлением 40-х. Вообще у каждого десятилетия прошлого века свой очень узнаваемый образ. Гранж – яркий визуальный стиль 90-х. Курт Кобейн, Кортни Лав, Кейт Мосс – вот главные ориентиры. Здесь много клетки и растянутого трикотажа в дырках. Часто комбинации или платья в цветочек, такие, знаете, нарочито простенькие. Этот стиль пришел из музыки, а на подиумы его вывел Марк Джейкобс. После знаменитой гранжевой коллекции 93 года для Перри Эллис, которая сегодня уже стала легендой, Джейкобса тут же выгнали с работы. Так он всех шокировал. Еще историей и поп-культурой возведены в культ такие стили, как панк, рок и готика. Готика более романтичная, с кружевом и крестами. Рок грубее и музыкальнее. Панк чуть безумнее и ярче. Его, кстати, на подиум привела Вивьен Вествуд. Главное, при работе с ними не превратить клиента в героя костюмированной вечеринки.
Эти направления я вам даю на самоизучение. Вдохновения там полно. Богемный стиль – это микс моды поздних 60-х и 70-х. Вудсток, многослойность, клёш, вельвет. Это был большой тренд середины 2010-х. И тогда так ходили все. Сиенна Миллер и сестры Олсен считались лицами бога шика. Сейчас ориентироваться можно на Харри Стайлза, Флоренс Уэлч, Рэйчел Зоуи. Яркий пример – почти все коллекции Алессандро Микеле для Гуччи. Преппи – стиль выпускников Лиги Плюща, самых престижных университетов Америки. Форма частных школ. Это модное воплощение американской мечты. На этом стиле эстетику свою построили Ральф Лорен и Томми Хилфигер. Более вольные и модные версии преппи ярко представлены в бестолковых, сплетнице и элите. Эклектика – это буквально означает смешание разных стилей, часто противоречивых, сочетание несочетаемого. Весь стрит-стайл построен практически на этом. Вспомним хотя бы Эмили в Париже. Она сочетает по 3-4 разных принта в одном выходе, носит пуховики в цветах и с беретом. Ну и, конечно же, Кэрри Брэдшоу нельзя не отметить. Мои фавориты – Юлия Перепас и Наталья Голденберг. Повседневный шик появляется, когда мы используем городские материалы, деним-трикотаж, а потом добавляем более сложные вещи. Например, яркую вечернюю обувь или сумку, или корсет поверх рубашки. Именно эти детали отличают его от обычного городского стиля. И почти все уличные фотографии модных девушек, тех же Беллы Хадид, Кендалл Дженнер, Хейли Бибер, можно взять как референсы. Кстати, словосочетание «повседневный шик» в глянце избегают. И подобные образы описывают более многословно. Скажут, например, что стиль повседневный, но не скучный. Но мы не на курсе по фэшн-журналистике, и клиентам такие формулировки нравятся. Они звучные и довольно понятные. А мы, общаясь с клиентами, обязаны быть понятными. Томбой, как мальчик, like a boy. Его называют по-разному. Все достаточно очевидно. Девушка выбирает подчеркнуто не женственный образ. Самый яркий пример – Кристиан Стюарт. Поначалу стилисты пытались сделать из нее леди, хотя бы на красных дорожках. Одевали в платье, ставили на каблуки. Но по Стюарт всегда было видно, что это не ее. В итоге она нашла свой идеальный образ, довольно пацанский и максимально гармоничный. Это микс классики, рока и гранжа, иногда спорта. Американский GQ пишет про Стюарт, что костюмы она носит круче мужчин. Для мужского гардероба все перечисленные стили тоже актуальны, но кроме томбоя, в этом просто не было бы смысла. Остальные визуальные направления общие и от пола не зависят. Вы всегда сможете изучить образы музыкантов, моделей, актеров и спортсменов. Но в работе с мужчинами есть своя специфика, которую нужно заранее принять. Как показывает практика, редко кто придет к вам за яркими, необычными, эклектичными образами. Большинство запросов будет на что-то более классическое, так что фотографии Гарри Стайлза убираем. Образцовым героем скорее будет Дэвид Бекхэм. У него прекрасен каждый лук. Если нужен классический повседневный гардероб, гуглим «Дэвид Бекхэм стиль» и задача решена. Итак, какие бывают стили, разобрались. А сейчас посмотрим, как эти знания применить в работе. Чтобы определить стиль клиента, узнайте о его образе жизни как можно больше. Чем занимается ваш клиент, какие у него интересы, какие цели, каким бы он хотел бы быть, какие герои ему нравятся, не обязательно в плане одежды. Любой из стилей характеризует не только набор вещей, но и настроение. Не обязательно выбирать один единственный. Не нужно целиком переодевать клиента в рокера или готическую принцессу. Просто добавляйте характерные вещи к базовому гардеробу. Как это работает? Разберем на примере делового стиля. Среди клиенток у стилистов много деловых женщин, как я уже и говорил. И для них важно собрать гардероб, который нес бы определенное впечатление, показывал бы их как уверенных, сильных, профессиональных девушек, чтобы этот образ сразу же считывался окружающими. Для человека со стороны это может звучать скучно. Кажется, что же тут можно придумать? Сразу в голове всплывают черно-белые костюмы, которые мы покупали для базы. Еще юбка-карандаш, лодочки, белая блузка. Скучно. Если бы мы оставили образ в таком виде, скучно и было бы. Чтобы оживить эти образы, обратитесь к референсам. Соберите картинки с героинями, которые придерживаются такого же стиля и которых при этом никак не назовешь скучными.
На основе этой подборки можно сделать презентацию для клиента, чтобы убедиться в том, что ваше видение ему близко. Где искать референсы для образов деловой дамы? Обратите внимание на королевских особ. У них всегда все очень продумано. Посмотрите на Кейт Миддлтон и Меган Маркл того периода, когда она еще не сбежала от королевской семьи. Требования к одежде из-за статуса у них одинаковые, но выглядели они очень по-разному. У Кейт чаще оттенки синего, бежевого и неяркие аксессуары. А у Меган более модные образы. Вот, например, бежевый Total Look Брэндон Максвелл, одного из ее любимых брендов. Опять жакет, прикрывающий колени платья и лодочки. Но платье не привычный футляр, а скорее в духе спортивного минимализма. Здесь на Меган юбка-карандаш и блуза. Стандартный набор, но в темно-зеленом цвете. Он не выглядит вызывающим, но и не черный, смотрится неожиданно. Также и с юбкой. По крою она обычная, но из кожи. Еще отличная муза Оливия Поуп из сериала «Скандал». Оливия – менеджер при президенте Америки. Она часто использует геометричные принты. Иногда достаточно сменить черный пиджак на жакет с графичным черно-белым рисунком, и впечатление совсем другое. То есть, собирая гардероб с упором на деловой стиль, мы не бежим скупать все, что видим в магазинах, более или менее официальное. Мы смотрим, какие вещи могут оживить образы. Выясняем, в чем клиентке особенно комфортно. Если ей нравятся юбки-карандаш, покупаем их несколько разных вариантов. Уже не черных, а с большими вольностями. Одна может быть цветной, а другая даже с принтом. Тоже с костюмами. Если не нравится героине, берем еще. В компанию к белой рубашке покупаем несколько блуз. Добавляем цвет, но не забываем уточнить офисный дресс-код. На смену классическому бежевому тренчу берем яркое пальто. Или пальто с пышным низом, как у той же Оливии Поуп в стиле 50-х. Не только вещи классического стиля могут дополнить деловые образы. Здесь могут быть элементы и ретро, и рока, и того же сафари, и даже готики. Например, под жакет вместо блузы можно надеть черный кружевной лиф, а на шею серебряную цепочку. И вот тебе уже и не офисно, и не скучно. Отдельно стоит упомянуть дресс-коды. У нас в России их не любят, потому что не умеют с ними работать. Привычка ходить в джинсах и в театр, и на похороны, я уверен, просто от этого неумения. Но соблюдать дресс-код важно. Этим вы оказываете уважение тем, кто работает в заведении, в театре, библиотеке, университете. Или если вы идете на мероприятие к людям, которые его организовали и пригласили вас. Главное, соблюсти дресс-код можно, не изменяя своему стилю. Не обязательно идти в театр и переодеваться в деловую даму. Можно остаться томбоем или эксцентричной, как Кэрри Брэдшоу. Просто выбрать вечерние вещи в близком к себе стиле и духе. Это, пожалуй, необходимый минимум, который вам нужно знать о поисках индивидуального стиля. Главное здесь, как и прежде, насмотренность. Именно она поможет вам в поиске референсов для клиентов, в поиске способов разнообразить образы. Домашнее задание по этому уроку – составить презентацию для реального клиента, будь то мама, брат, подруга или ваш подписчик. Определиться с его основным стилем, придумать, на что будете делать визуальные акценты, собрать референсы и вещи, чтобы утвердить их с ним. Такие презентации – важный момент в нашей работе. Они нам всегда помогают. Так что подойдите к этому заданию всерьез и не ограничивайте себя только самыми очевидными героями. Удачи!